Это, ä, правильно это неправильно. Поэтому, так а почему же Он еще ä, оказывается справедливым? Потому что Бог наш святой. Посмотрите вот в Ефесянам 2.1 мы находим такие слова, что мы мертвы по преступлению и вот по грехам нашим, по своей сути. А Бог, Он свят. Свят мы находим вот, в Исаии 62.2. 6.3. Свят, свят Господь Савао. Откровение 4.8. Свят, свят, свят Господь Бог, взывает всех, кто на небесах. Они, будучи на небесах, они понимают, что Он свят, Он больше, Он лучше, Он ярче, в плане, э, так сказать, даже той морали. Свят, который был, есть и грядет. То есть Бог, Он просто совершает. И вот почему мы не способны быть рядом с Ним по своей, так сказать, воле. Или там, допустим, отмучившись, пойти и сказать, вот мы изменились, мы теперь святы. Не получится. Только Христос. Поэтому Иисус умер на кресте. Именно по этой причине. Потому что Бог святой. А мы падшие, мы, мы испорчены без Бога. Поэтому Христу надо было умереть. И четвертое. Есть ли степень уровня наказания? Ну, опять же, если мы говорим э, о какой-то логике, какой-то справедливости, ну, как это, Сталин научиться вместе со мной, если я там, был э, примерным учеником, где не ну, знаю, еще чем-то, кем-то, Скажите, на небесах есть награды? Есть награды и будут. И даже некоторые из нас попадут туда, будут, ну, будут без наград, но не попадут сам, будут этим радоваться. А кто-то попадет и получит замечательный венец, и получит ног Христа, ему будет не стыдно даже в тот момент на небесах. То же самое и там. А, ну, а на основании чего мы можем этого сделать? Наверное, того, что Славик это сказал. Или с кафедры прозвучал, что в аду есть там степени наказания. Нет, мы должны подтверждать только Писание. Говоря о степени наказания, вот Луки 12 24. Я даже прочитал. Лука 12, 47-48. «Раб же тот, который знал волю Господина своего и не был готов, а и, и, и не делал по воле, его бит будет много. А который не знал и сделал достойное наказание, бит будет меньше. И всякому кому-то, кому много, Многое потребуется. И кому много верено, с того больше взыщу. И я здесь несколько пожалел, что я учусь в семена. Потому что мне дано многое изучать, много информации, понимать много. Я, с меня больше будут спрашивать, Я убоялся. Но мы в конце скажем, в чем есть утешение. Честно и сейчас в Матфея также подтверждается эта мысль в 11 главе 24 стихом. Я, может, ошибся, но в Матфея, там в 11 главе, в одном из глав, когда там говорится, Христос жалеет Капернаум из-за того, что э, ему много дано было. Там было проповедано, там было исцеление много. Да? Но он сказал такие слова, когда вышел сказал Садом будет отраднее в день последний, нежели тебе Капернаум. Почему? Потому что они не приняли Христа. Э, вот ошибочка, они не, не уточнили Но вы вспомнили, да, сюда? Христос упрекнул Капернаум за то, что они не приняли Христа. И сказал, что Садом будет отраднее. То есть они, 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 за это, у них спрос будет с них большой. Но Содому, который, в общем-то, в аду, будет это То есть есть некая такая, ну, не будем вдаваться в да, особенности. Нам главное знать, от чего мы, нас Бог спас. И следующий Вопрос, кто пойдет в ад? Знаете, были, было проведено исследование, и один из таких ответов ярких был – не я. Вот если задать вопрос, кто пойдет в ад, кто будет в ад? существует. Да, мы знаем, будет дьявол, его ангелы. А люди? И вы знаете, что люди не верят, что я говорю, да нет, не я. Но я, ну шо, я ж не я, я же никого не верю. Поэтому э, в Евангелии 3 глава, Третья глава, 36 стих. Ответ. Кто же будет в Верующий в Сына имеет жизнь вечную. Это про нас. А неверующий в Сына не увидит жизни, но гнев Божий пребывает на нем. Вот кто будет. Кто не уверует в Сына Божия и не примет. Следующий вопрос, что, дабы ускорить. Что для меня значит вот это вот, вот это вот понимание ада? Первое, что мне нужно говорить это. Не, не так. Первое, наверное, то, что мы должны благодарить Господа за то, что Он спас нас от этой участи. Благодарить Его за то, что Он святой, за Его характер. Ведь если бы Он был, мы знаем, что у Него многогранный характер, если бы мы знаем, что Он справедливый, и мы, некоторые из нас, есть такие борцы за справедливость. Вы знаете, как-то один сказал, ты ищешь справедливости, как это по-адски. Потому что именно в Аду будет исполнена справедливость. И вот нас, знание о том, что Бог нас спас, мы должны благодарить Господа за его характер. Потому что он не просто справедливый, он еще и властивый. Он любящий. И это вот сочетание вот, э, страж, таких вот мощных... Э, характеристик вот и совершилось такое вот спасение, доказательство любви Бога во Христе. И спасение нас с вами, многих, многих из нас, кто здесь находится, от Следующее – это владеть Бога то, что, по сути, мы не идем в ад. Мы живем на земле, и мы идем прямолинейно с Господом в небеса. Многие из нас. Следующее, это предоставить место гневу Божьему, Вот как мы уже сказали, да, что э, даже среди нас есть какие-то обиды, кто-то на кого-то там выбросьте. Это так низко, из-за вот этого попасть в ад. Из-за какой-то обиды или какого-то там непонимания. Предоставьте место гневу Божьему. потому что гнев его справедливый. Мы можем гневаться несправедливо. Мы знаем, что гнев плох, по сути это плохо, но Божий гнев... Он справедливый, он святой, он особенный. Поэтому лучше ну, пусть он разберется. Ну что я могу только дома ломать. Предоставить место, где он может. И в Римлянам пишет, не мстите за себя, да, предоставьте. И следующее, это предупреждать других, что ждет тех, которые не принимают Христа. Предупреждать, потому что это, это страшное место. Даже если там будут степени наказания, мы, должны понять, вы, что да, тот, кто будет больше мучим, а тот будет меньше, но это будет вечно. Лучи, лучше, отречься от этой жизни и посвятить себя Господу эти 70-80 лет и вечно быть Господом. Ну, чем вы сами понимаете? Непонятно, чем тут заниматься и пострадать. Поэтому пусть Господь нас благословит помнить, что ад не для нас, а для дьявола и его ангелов. Но, к сожалению, туда пойдут те люди, которые не приняли Христа. Мы увидели эти характеристики, что там будет телесное страдание, там будет, это будет, он вечный будет того, что там не будет Божьего присутствия. Также мы увидели, что это самое справедливое место на земле. Даже вот эта э, степень наказания этого это, это подтверждает. Что если ты меньше грешил, но грешил и не принял Христа, будешь там. Следующее, что есть, вот эти вот степени, да, и мы поняли, кто пойдет вам. И что для нас значит это вот, понимание деблей скрипача? Нету такой тонкости, основного. то есть...